И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Кола. Кто грустит и говорит, что у меня так долго не было видео, попейте кола, ну вы же знаете меня. Я же ваш Кола, проще сказать. Сегодня у нас будет опыт, один опыт, который не на всех телефонах работает. То есть я хочу сегодня потушить костер. Да. Потушить костер. Выберем старый, допустим. Тут же генерация 666. Координаты тоже мы, пожалуй, поставим. Это просто такие пользовательские настройки для меня. Так что вам это, наверное, интересно. Когда загрузится, начнем. Вот, ребята, мы появились в нашем старом мире. Хотя как-то это на старый биом, не биом, а мир как-то, я бы сказал, не очень похоже. Вот, кстати, вот пирамиду эту я первый раз вижу. Первый раз, если честно. В общем, хотя это не суть важно. Важно то, что мы хотим сейчас проверить. А то, что мы хотим сейчас проверить, это будет очень круто. И напоследок мы возьмем водичку. Водичкой не всегда все удается потушить. Хотя, в принципе, как-то я не так сказал. Можно. Взрывной поток воды тоже справиться с этим, я так понимаю. Причем отлично. Наш опыт подходит к концу. Точнее, уже подошел к концу. И остальную часть опыта состоится у нас в том, что мы должны сделать стулья. Стулья 3 видами. Первый вид, он достаточно простой, но клевый. Второй вид, просто такой стульчик. Даже 4, я вспомнил. Так, третий вид это у нас вот. Тут у нас Я вам решил не показывать процесс, я тут химичил. В общем, вот, получается такой стульчик. Я еще забыл взять люки. Люки у нас, я бы вот этот все-таки взял. Он красивее. Берем сюда, так, ставим. Сюда ставим. Сбоку закрываем. Может быть так. Нет, стоп. Еще такой может быть стульчик. Тоже чисто такой один. Еще я хотел подметить. Так, сейчас. Надо на шифте. На шифте нереально ставить. Так. Господи, боже мой, что это за ступень такая? Неведанная. ВТФ. Что за фигня? Допустим, можно так. Уи! На этом видео заканчивается. Всем удачи и пока-пока.